Я первые 10 дней был в Крыму И, и каждый день общался вот с, с этими людьми Вот смотрите, у него слезы на глазах у этого офицера Они Украину любят Так самое интересное, 70% личного состава э, наших войск в Крыму И 70% внутренних войск, это крымчане Те же морпехи, до вчерашнего дня да, полностью батальон будет. Полностью батальон стоял, несмотря на то, что крымчане не дали клятву морпеха Понимаете, для них это выше, чем что-либо. И мы их так просто предали. Я могу вам сказать, что я приехал из Крыма, я пришел к Турчину, я пришел к министру внутренних дел, к министру обороны и сказал, мы должны удержать Крым. Тогда еще не было референдума. Давайте в первом чтении закон о языках, давайте Крыму 92-й год полномочия экономические, давайте указ о свободной экономической зоне, давайте все налоги на любых условиях оставим Крым. Сегодня Россия говорит, будет особая экономическая зона. Потом референдум. Давайте решать вопрос по выводу войск. Давайте с боевыми знаменами на. Ну вышли же десантники позавчера, рот десантников на БМД с оружием. Ну договорились же, понимаете? И когда, так сказать, вот эта вся беззубость, я могу вам сказать. Вот я сегодня принял решение, Савик. я подаю в отставку с поста представителя президента. Мне стыдно за все это. Я готов как депутат, как афганец работать, потому что я не могу смотреть на этот позор. Послушайте. У нас 120 тысяч афганцев, 120 тысяч десантников, 10 тысяч ветеранов спецназа. Мы что, как в советское время, в партизаны на две недели не можем призвать эти сотни тысяч людей выдать им автоматы? Вот Луценко правильно говорит, чтобы хоть Россия увидела, что мы можем продемонстрировать силу, о том, что мы можем поставить 45-миллионная страна, как бы силе силу противопоставить. Но в конце концов, когда Сагайдачный погнал эти два катера, они же убежали. Когда заявили жестко, или освободят ребята, или мы там все вырубим. Освободили, послушайте. Но мы во всем опаздываем. Я не могу понять, как можно проводить СНБУ каждый день, я, как представитель президента, ни на одном не был. Меня никуда не приглашали на эти заседания. О чем можно Спасибо. говорить?